Вашему вниманию предлагается картофелекопалка КМУ-3 Эксперт. Картофелекопалка предназначена для мотоблоков с ременным приводом. Главным отличием и достоинством этой картофелекопалки является то, что приводной шкив переставляется как на правую, так и на левую сторону, что делает ее более универсальной. Переставляется блок подшипников, на который крепится вал с помощью болтов на другую сторону. Также переставляется натяжной механизм. Предусмотрено крепление. Копалка комплектуется с цепкой с распорными болтами. Возможно регулировка по высоте. Все качающиеся детали установлены на соленблоках. Рама картофелекопалки изготовлена из профильной трубы 40 на 40 мм толстостенной. Пруты 10 мм. Также установлен механизм для установки для регулировки сетки для большей протру... протряхивания картофеля с помощью отверстий. Также все на сайлентблоках. Предусмотрены транспортировочные опорные колеса на подшипниках, на установлены на профильной трубе 40 на 20 мм. Также регулируется по высоте. Нож толщиной